Всем привет. У нас тут Пебл, ты зачем со мной встал? Я не знаю, зачем он. Во-первых, если вы уже посмотрели тринки, то вам показывать не надо, вот. Да Пебл, что тебе надо? Чё? Давай глиссена возьму. Чё я хотел сказать? Чё вы... Да погоди! Куда? Ладно, я губы возьму. Хотя... Нет, погоди. Глиссен, глиссен. Все, let's go. Пацы, гоу. Все бутылки. Вообще просто 2 глистена. И, короче, цель на сегодняшнее видео это, как вы уже поняли, получить пебла, но 300-750 хора я не смогу сегодня накопить. И если вы увидели, я когда менял персонажей, Тудус у меня уже на мастерстве. Так что, так. И хор я сейчас не буду тратить на вещи, те, которые продаются. Ready up. Ну, я пока отойду. Да. Уже иду, я уже пришел. Уже машины делают, уже Пебл дистрактит. Скоро я тоже стану Пеблом дистрактором. Уж если честно, лучше бы было взять не лупу и кость, а лупу и дневник, чтобы не мешать дистракторам. Ну, губу, точнее, только если он дистрактит. Потому что на меня переагрится, может, если губ вводит. А с дневником маловероятно то, что переагрится. Понятно. Куда? Там нагнаться нельзя. Фэнки, да. Ну там что за замес такой уже происходит? Не-не. Там кто-то пишет про казуальный ран. Нужна команда. Нормально. Чисто играем, кто-то ищет тебе команду. Чел, мы уже в игре. Stay away. Да в смысле уходи, да блин. Я не сори. I'm sorry. Так ты же мне сказала то, что stay away. Ну, типа, уходи. Ну, я и пытался. Но я не пытался уйти. Я такой, чё мне уходить-то? А чё мне уходить-то? Я, кстати, баг нашел один. У меня перестала нажиматься кнопка экстракта. Я имею в виду, как сказать... Типа, вот знаете, если вы с телефоном, планшетом, вот когда там линия доходит, вы нажимаете на кнопку экстракта. Так вот, эта кнопка у меня отключилась. И мне приходилось постоянно промахиваться, потому что я не могу нажать. У меня кость. Да. Вам насрать то, что у меня кость, я понял. Опа. Кен экстракт, кен. У меня 5 звезд экстракта, так что вы мне должны давать. Круто то, что у него теперь не 4, а 5 звезд экстракта. Это, считайте, V, но только не 4 там звезды этой хрени, которая увеличивает скиллчек. Это и супер.
Очень крутая помощь, спасибо. Ну, хотя она мне скорость дала. Тоже помощь, ни хрена такая. Привет. Нельзя экстрактить. Там живет. Стой, выйду. Куда уходить? Чисто я, она, видимо, думает, что я слепой и не видел, как там мигает синим и винтель чуть-чуть с ума сходит. Когда... Короче, наверное, завтра у меня уже пебл будет за этот ролик, потому что я накопить не смогу. Наверное. Может, этот ран очень крутой, я смогу. Практика. Я вообще глистон, тупистон. It's a compliment, trust me. Это комплимент, доверься мне. Короче, I distract. Да мы уже поняли, кто тут дистракт, а кто тупой. Кашель. Кашель. Кашель, кашель. Скрабс. I've supported you. Why? Это why. Ёп. Ё-моё. Да ёпта. Что тут происходит вообще? Би-би-би-би-би-би-ка. Поехали кататься. На. Чё у губы с анимацией? Вообще, я когда у меня на губы все норм с анимацией. А вот это чё вот? Вот это чё вот? Как это понимать? Вот чё у него с лапами? Они у него ломаются, что ли? Everyone. Я тоже могу бургер покушать. I help. Блин, я хотел бургер, но не нажалась кнопка. Опа, прилетел. Спарс, камин, это серпнауд. Ну, что-то там сидела. Умираю, помогите. Спасибо. Вот как будто бы не я один купил. Бандажи, карандаши. Everyone is evil. Так, конечно. Он протери. Confused. Scared. No. Нормально, я могу музыку кашлем сделать.
Нет, губы. Нет. Смарт-фининг, согласен. Смарт-фининг. У меня только нету. О, техсовет, техсовет, техсовет. Стопудово техсовет. Вот горбарка. Аюха, то какой аюха лапа? Аюха лапа. Директ. Аю. Наконец-то я бургер кушаю. Почему я гравити пою? Вот что значит смотреть 2 раза весь отель Хазбин, все 2 сезона. 2 раза. Win призы. Выиграй призы. Свет. Scared. Yes. Dream Big. Большой сон с Астро. Короче, у них какая-то хрень с Астро постоянно. Или с кем? Какая-то хрень с кем-то, точнее. Какая-то хрень с Астро, это я не знаю что. Зачем я съел? Я случайно, извините. Вот бы инструкции где-то были. Дайте мне инструкцию. На пропитание. На инструкцию про питание. Мне лень уходить, дайте мне притянуться. Таргет. Пим-пап. Пиф-паф. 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 Пиво-паф. Пятый этаж, нас 4. Кстати, следующее видео будет игра с подписчиками. Игра с подписчиками будет, так что вот я. Zen545490. Можете добавляться ко мне в ДР, если хотите участвовать в видео следующем. А почему таргет вон там сверху где-то? Thank you. You got this. Нормально. You got this. Какой я быстрый, когда предмет хоть один подбирать. Помогите. Спасите. За мной жаба бежит. Квадробер! Квадроберы! Спасите, квадроберы атакуют! А как? Квадробер. Scared. Yes.
Пипец, тут темно. Как в жопе у негра. Вот если сейчас где-то жаба, это будет квадробера, я охренею. Я сдохну на месте. Ку? Что? Ку? А, нет, вон жаба. Скэри дно. Балерина капучино. No, эспрессо, сеньор. Че, я так кашляю, да? Вы думаете, я ее подберу? Может, и подберу. Я хочу подобрать, не знаю, могу хп потерять, но я могу и успеть убежать, как бы. А, блин. Валим на гелик. О, там Бесси. Баси, ты предала меня. Я пульт Ви хочу. You got this. Да чё я год? Я не год. Я не бог. Я не год. Даже я не год и не год. Я блондин. Нет, я лысый. Я лысый из зеркала. Блин, мне интересно, я успею Бесси получить? Потому что Бобетту я почти успел получить, но я начал играть, когда очень много дней после новогодней обновы прошло. Типа, когда уже ивент к концу подходил. Thank you. Я не могу отправить стикер, thank you. Ой, thank you. Пипец кашель. Угу. Понятно. Я 2 машины только сделал. Это нормально. Это уже 1000 хора. Было ж 800, а я 80 только заработал. Это как? Это что такое? А это что такое? Это что такое? Я не могу понять. Вот я так рад был, когда на 100 исследовал была. Короче, вы видите, 1000 хора, а надо 3000, почти 4. Вообще, я бы хотел первым мейном либо Ви получить, либо Спраута. Но для Ви мне нужно покупать Брайтни.
выполнять на 3 квеста мастерства. И так потом купить Ви. Еще копить на нее. Много. Там 4. А, она как спраут стоит. А Шелли даже меньше еще. Ну, короче, самый быстро получаемый это был. Ну, это мой первый бот. У некоторых первый там спраут, Шелли. На крайняк Ви. Ну, и мне кажется, очень сложно, но Астро. Там буквально копить будешь дольше, чем до Твиста доисследовать. Мне кажется. Потому что 5К и Хора. Вы чё? Вы не охренели там? Я еще не буду говорить про двух персов, которые стоят как какой-нибудь самый слабый мейн, но они не мейны. Пипец, я кашляю. Рил сдохнул. Ви. Это между нами Ви. Следующим моим мейном будет, наверное, Ви. Во-первых, исследование больше всего. Либо будет спраут. Хоть исследований меньше, чем на Ви, но скоро. Либо тоже Шелли, скорее всего, потому что там других персов для нее мне не надо покупать, только мастерство выполнить, накопить и ресерч сделать. То же самое, что и с Пеблом. По сути, у меня. Бабетту я в следующий Новый год исследую. Чё я так кашляю-то? Чего я так кашляю-то? То кашляю-то. Короче, встану в то место, где я начинал видео, одену опять губа и скажу то, что я прощаюсь с вами, ребята. Увидимся в следующем видео. Всем пока-пока.